Братик тоже делает? Какой цвет? Добавлю пенку. Мешай. Я вам. Ну, получился. Получился уже. Я, наверное, тоже возьму пенку. Нет. Сейчас подожди. Мама, отдай. Отдай. Я. Может поставить вас на паузу? Пауза. Стойте. Пауза на обоих. Все, плей. Волосы. Нагадили в цвет. Смотри, у тебя коричневый получился. Мама, отдай. Что ты справа? Пожалуйста, очень красиво. У меня такой себе цвет. О, смотри, у меня такой розово-темный. Давай мешай. Испортил. У меня очень... Я, наверное, добавлю вот этих вот. Я добавлю. Добавлю тоже вот, когда вот синий. И пауза. Я добавлю. Все, плей. Ай. Быстрее пауза. Я добавлю. Сейчас строим. Сейчас буду заливать. Как получается? Все, хватит. Меня. Мешай. Мама. Звездки? Какой цвет тебе? Какой? Это хочет? Хочешь такой? Да. Да, держи. Посмотрите. Это? Да. Это? Это? А какой? Это? Иди оттуда увидишь. Иди покажи. Смотри, как у меня красивое. О, красиво. А я добавлю уже загустителя. Давай, неси сюда, хватит. На паузе стоит. Хватит. Обе. Обе. Все, ладно. Все. Ты собрался. Возьми. Знаешь, что такие паспорты? Это надо. Правильно.
Ничего себе. Вот блестки. Хорошо. Пенопласт? Это такой слайм, уже готов с пенопластом шариками. Какой хочешь? У него не получилось. Ну да, остался добавлять много. Что, вот это? Перемешай теперь. Мешай. Тебе нужно Всегда перебарщивает. Что? Мне так логичный слайм будет. Все, теперь я это еще замешаю Лес? Дай ему несколько. Это? А тут, это? Ты намешиваешь? Да. Вот здесь, а кто хочет найти? Вот. Мои последние штуки. Вот теперь я сделаю быстро, я не хочу стоять на паузе, когда буду добавлять это. Поэтому он очень тяжело запущен. А вы тоже можем друг друга ставить на паузу? Да. Пауза! Байде пауза. Плей. Где пауза? Нет? Эй, пауза! У тебя пауза! Пауза. Если пауза, значит пауза. У тебя пауза! Тебе нельзя двигаться. У тебя пауза, тебе нельзя двигаться. Тебе нельзя двигаться. Нет. Вот это вот сейчас. Да. Пауза. Только по одному разу вы могли сделать себя на паузу. Все, больше Еще нет. добавлю. Пауза. Еще. Коробку добавлю. Мало добавь и все. Ты не будешь портить. Все, больше нет. Я не хотела пенопластовые шарики. Ну, сейчас захочешь. Это такой челлендж. У меня был хороший бизнес. Ничего. Все, хватит. Он у нас слаймер. Да, 3 годика. Я даже не знаю, сколько слайм. 3 года слайм. Я могу вас добавить? Да. Это что я его нарисую? Я вам могу показывать способность своего слайма. Ну, показывай. Удивляй нас. Сейчас я взяла крышку. Да. Нет, я не показываю. Я не хотела У пенопластовую тебя мягкий, да? Сейчас я попробую. У меня как-то мега хорошо. Мега. Ну хорошо. Я добавлю чуть-чуть вот этих блёст. Розовых. Не больше вот. Вот какой-то такой коричневый. Все, второй кусочек добавить. Ну он тебе хороший стал. А может быть, когда с вами перемешаем? Вместе? Да. Не знаю. Можете кусочки оторвать? Да. По кусочку маленькому. Я все забыла. Я хотела взять единорог слайм. Хотела взять белым его, а потом покрасить. Ну, не получился. Так как ты на паузе была. А можно мы еще раз будем друг друга ставить? Ну, ставьте. Пауза. Так. Мешай. Пауза. Где они, папа? Что? Бебик твой. Закончили. Ой, да. Что это? Я хочу красиво. Пожалуйста, не
тоже не хотела. Все Все, прям. ладно. Я уже вообще-то не готова. Зачем ты это сделала? А я Зачем? тоже хотела. Это тоже Мне теперь надо быстрее. будет загуститель добавлять, а где мне его взять? Вот, это сода. Правда? А это будешь? Все, спасибо. Хотя бы лучше загустить. А у меня будут мягкие лучше. Мягче? Да, мягче. Крепче стал, да? Не крепче, мягче. Ой. Я тебе сейчас такую палку устрою. Можно уже палку ставить? Нет. Хватит. Только один раз. Ну подожди, да я слайм замешаю. Ты ему брать не могу. Ой, хорошо. Спасибо, ты мне еще больше сделала. Так, за что? Надо, я сейчас упадет. Что это? Давай просто сюда. Да не жалей уже. Это у меня тут бяка. Что какая бяка? Ну, а из-за кого? Давай. А если сейчас Ромочка вообще будет бяка? Так еще этого сода. Пожалуйста. Тут только сода уже спасет. Все, больше меня ничего не спасет. А у меня, который я смогу. Спасибо. У вас как бег с препятствиями, да? Я уже не могу играть. Твоим, мама. Ой-ё. Ой-ё, да-да. Это называется жидкий. Что он еще цепляется? Бедная я. Бедная. Бедная. Клетки. Нет, скажи спасибо. Что кстати, поглотить не столько шариков добавила. Теперь мы хорошие. Мясо. Я еще просто хочу. Добавляй. Все хорошее. А в конце мы поменяемся. Почему? Василий. Короче, мои способности. Он очень мега мягкий, хорошо кликает, и он очень хорошо тянет. И у меня Очень много соды. Хорошо. Я тебе буду свои способности показывать. вот такой, очень хороший чай. Вот так все. Сейчас я делаю вот сквозь него. Вот. Да, прелесть. Вот такой у меня. Очень. Короче, вот это получилось. Сейчас мы можем коммерции и протестировать наш слайм. Это получилось, короче. Кстати, Я вам. жижа. А ну каждый держите свой Что это слайм. вода в слайме? Ничего. Так, давайте вот так делаем. Или мы перемешаем наши по кусочку сами, или поменяемся и протестируем, кого лучше. Перемешаем. Ладно. Я возьму подумаю. Я вот такой. Давай. Положим вот так. Держи. Вот это И хорошо. теперь ложечку закручиваем. Ничего, Да, вот так вот и надо. И я потом ложечку закручиваю. Ладно, ты не мешай. Можно я возьму камеру? Покажу все. Хорошо. Вот это мой. За счет того, что твой слайм очень мягкий, а мой липнет, он вышел хороший. Вот такой, короче, цвет. Ну, не очень получился. Ай! Набери. Вот. Я сейчас вообще покажу. Очень красиво. Ну,
Я попробую немножко сочку. Это вот с этим. Я еще долго буду. Ой. Правда, красные. А сейчас я все равно попробую, я еще делать для рок-файт. Не получится, но попробую по частям взять. Вот этот кусочек. Что, каждый кусочек хочешь другой цвет? Да. Очень много краски добавила, поэтому хватит. Хочу спать. Это вообще блесточки, которые я хочу. Тут такие фиолетовенькие. Чуть получается фиолетовый цвет. Нет. Правильно. Добавлю чуть-чуть. А мой мешался сначала фиолетовый был. Я тоже возьму таких. Ой, Буду блестеть. Единорожка. ну что же не получается. Все, что я запланировала. Чем ты это У сделала? меня не было лучше такой темно-фиолетовый. А ты какой хотела? Светлый. Оставим такой же, вот такой красивый. Вот такой вышел. Не нужна раз. Короче, я хотела все сделать как... Киров, да? У меня получается, что я запланировала. Такой фиолетовый, оранжевый и красный получился. Да. Ты это именно и планировала. Да. Немножко звездочек. Всё, Хочешь я- звездочки? Не, не хочу. Добавила чуть-чуть. Я не знаю, какие добавили. Тут все такие красивые. Ой, Сейчас добавлю к каждому слайму и вот цвет пёсок. Так не фиолетовым. Другому давай. Угу. Я больше не нашла таких оранжевых, потом добавлю эти. Я, короче, тут полная блесточки. Теперь я буду это что замешивать. Что самое смотрите. Да, смотрите. Так, сделала полосочку. Смотрите, какая тут полосочка такая. Полосочка. Красиво. Она будет сейчас красивой. Вот такая. Смотрите, как она сейчас. Вау. А это добавь еще? Не-не-не, не хочу. Вау, смотри, как красиво. Угу, мы с вами только что тут. Вот какая красота. Вау. Ой. Ой, смотрите, как хорошо блестит. Вот и все. Смотри, какая красота. Смотри, Очень какой у меня. красиво. Очень красиво. Но я не хочу мой делать. Не знаю, я думаю, что Добавлю сейчас звездочек. я добавлю. Я хочу, чтобы я с вами блестела. Какой он красивый. Ой, ой, что я делаю? Вернусь. Теперь я еще добавлю. Короче. Ушел мой красивый цвет. Оранжевый такой. Ой, это тоже был такой мягкий. Нет, надо добавить, мне кажется, пасту. Где паста? Вот там вот. Вот. Я еще буду вот эти вот. Я еще вот эти вот буду использовать. Красивые очень, да. Зачем такой блесток? Добавлю вот эти. Наверное, эти тоже не буду зеленые добавлять. И беленькие. Я перемешаю класс. Их не очень видно, так я сказала. Вот, вот они. Вот они розовенькие. Мне кажется, там не такой.
Видно. Речки еще будешь речки делать? Ну да, добавляю. Я тоже буду добавлять звездки, которые мне нравятся. Сделать короночку. Да, я, наверное, тоже сейчас быстренько сделаю ролик. Сейчас я буду добавлять уже. Так. Вот эти. Ой, очень блестящий. Ой, что он у тебя такой липкий? А вы знаете, что добавлять еще что-нибудь звездки? Я хотела, Это тоже хороший. Пока протестирую. Ну, у тебя руки красные, что ты мой слайм портишь. Я тоже не лезу. А что ты так прилипаешь? Всем пока, да? Пока. Кому понравилось? Ставьте лайк. И подписывайтесь на канал. И пишите хороший комментарий. Пока. Всем.